Ласточка моя, ласточка, говорит мама, наклонившись, целуя в лоб, проведя рукой по запутанным волосам. Сквозь сон представляю себя красивой и быстрой птицей. Лечу, рассекая воздух, высоко и прямо. Почему-то не страшно, почему-то покой, словно и небеса подчиняются тебе, мама. Я не могу разбиться. Ласточка моя, просыпайся. Твой голос всегда со мной. Слышу, как он шатром наполняет стены. Сон продолжается в жизни. Мне 6. Под твоей луной, как под солнцем твоим, тепло, легко, совершенно. Голос услышать твой, и весь мир приник травами, светом, реками к моей макушке. Мамочка, ты знаешь все, и про каждый миг, каждое слово мое – это твой язык. Ты во мне, как море в пустой ракушке. Мудрость твоя и любовь отзовутся, пусть в детях твоих и внуках густою долей. Мамочка моя, ласточка моя, я сейчас проснусь под твоим шатром в бесконечном поле.